Всем привет! Это серия выпусков «Врачи говорят», и я его ведущий Эрмик Исмаилов. И сегодня у нас в гостях один из известных врачей Кыргызстана, доктор, отоларинголог-сомнолог, врач Владимир Пак. Здравствуйте. Добрый день, Эрмик. Как у вас дела? Спасибо, отлично, Эрмик. Сразу начну задавать вам вопросы актуальные, которые на сегодняшний день интересуют многих наших жителей. Для начала можете рассказать о себе, где вы закончили, чем вы занимаетесь и общий стаж вашей работы? Я окончил Кыргызско-Славянский университет в 2007 году, потом проходил клиническую ординатуру в лор-отделении нацгоспиталя, затем остался там работать и работал с 2009 по 2020 год. Также успел пройти стажировку в Зальцбурге, в Австрии. Это была серия лекций от профессора из Нью-Йорка. И проходил месячное обучение, стажировку в Borroway Medical Center. Это клиника подобная, похожая на наш национальный госпиталь, находится в Сеуле. В настоящее время я сейчас работаю в Nova Clinic, работаю как лор-врач и также как врач-сомнолог. А общий стаж у вас сколько сейчас? Если мы будем учитывать клиническую ординатуру, то получается 14 лет. Спасибо. Вот в большинстве случаев наши жители, граждане не знают, оказывается, в каких случаях обращаться к лор-врачу. Можете рассказать, пожалуйста, именно когда нужно вам обращаться? Да, на самом деле таких причин может быть очень много, поскольку лор-врач, я как лор-врач занимаюсь лечением заболеваний ушей, носа, горла. Ну и наиболее частые причины обращения это, конечно, боль в горле, это могут быть ангины, могут быть и другие причины. Это заболевание носа. Ну и в Кыргызстане распространенный диагноз это гайморит, да? Наша народная болезнь. Да, согласен с вами. И вот, учитывая последние месяцы, очень много людей, которых беспокоит горло, насморк. Можете сказать, пожалуйста, с какими диагнозами чаще всего в последнее время к вам обращаются? Ну вот, начиная с сентября, сентябрь, октябрь, было очень много обращений, визитов по причине боли в горле. Также обращались с кашлем. Но я думаю, что это связано с нашей ситуацией в городе, в стране. Это эпидемия, да, можно сказать, вирусной инфекции, либо ковида. А вот я знаю, что вы ярый противник назначения антибиотиков. И можете здесь рассказать про то, что когда нужно назначать антибиотики и про красные флаги при лор-болезни? Действительно, проблема потребления и применения антибиотиков – это такая очень насущная и очень больная тема, поскольку мы входим в число стран, где население потребляет крайне много и необоснованно антибиотиков. Например, боль в горле, да, или кашель. Острый бронхит, как правило, имеет вирусную природу и не нуждается в употреблении антибиотиков. К сожалению, мы сами, как врачи и зачастую пациенты, когда появляется кашель, сразу спешим начать употреблять антибиотики. Хотя по данным литературы, согласно классическому течению бронхита, остаточный кашель может сохраняться 1 месяц, если нету одышки, если нету признаков пневмонии, нету высокой температуры, там антибиотики не нужны. Также мы можем избегать потребления антибиотиков при признаках гайморита либо синусита. По последним рекомендациям международным, первые 10 дней, когда есть признаки гайморита, это, например, головная боль, выделение из носа, первые 10 дней антибиотики не нужны. Считается, что гайморит начинается с вирусной инфекции, и зачастую в течение 10 дней он может проходить даже без употребления антибиотиков. Такие красные флаги, при которых все-таки нужны антибиотики, это сохранение высокой температуры, либо гнойные выделения, либо прогрессирующее ухудшение состояния, когда с каждым днем состояние ухудшается на фоне адекватного лечения. Спасибо большое. Мы вот затронули тему антибиотиков. Я помню, что вы активно изучаете именно тему лекарств, и хотелось бы узнать, как сейчас обстоят дела на рынке у нас. На рынке и в аптеках Кыргызстана, к сожалению, ситуация такая не самая радужная, поскольку
очень много хороших лекарств, оригинальных препаратов все-таки отсутствует на нашем рынке. Отчасти это связано с тем, что фармкомпании, которые разрабатывали и продают оригинальные препараты, например, это оригинальный кларитромицин, оригинальный джозамицин, они уходят с рынка и остаются, по моему мнению, низкокачественные, малоэффективные препараты с зачастую таким высоким побочным эффектом. Мы знаем, что препарат оценивается по нескольким параметрам. Это прежде всего безопасность препарата, которая достигается за счет высокой химической очистки. Затем это количество активного вещества, которое должен быть в упаковке, да, соответствие. Ну и химическая частота. То есть, например, если 1000 мг цефтриаксона написано в коробке, то если препарат такой низкокачественный, там может быть 800 мг, а не 1000, да? Плюс там могут содержаться дополнительные вещества, которые могут вызывать побочные эффекты. И зачастую мы получаем аллергические реакции не от самого препарата, а от веществ, которые там просто находятся, от которых не был очищен, да, препарат. Но и также, вот, допустим, сейчас очень актуально, все болеют, у всех температура, детки сейчас, да, болеют, парацетамол. Если мы зайдем в аптеку, мы увидим, что есть на выбор 2 препарата парацетамола. Зачастую они имеют невысокую цену, и при этом они плохо помогают. Я часто слышу и от пациентов, и от коллег, что пациенты принимают парацетамол, и при этом температура не снижается. Но я думаю, что это не потому, что именно при этой болезни не помогает парацетамол. Вполне возможно, что он просто не совсем качественный. И я обсуждал с некоторыми коллегами этот вопрос. Есть высокий риск, что к 2030 году в Кыргызстане не останется очень хороших качественных препаратов, и мы вынуждены будем их искать, либо заказывать из других стран. Мне кажется, это один из таких острых вопросов, которые, мне кажется, нужно решать в ближайшее время. Потому что я знаю, что очень много аллергических реакций сейчас происходит в нашей стране. Как вы думаете, связано это именно с низкокачественной, да? Отчасти да. То есть, да, у нас мегаполис, и аллергия увеличивается с каждым годом. Но я думаю, что зачастую все-таки аллергическая реакция может быть связана с низким качеством препаратов. Здесь тогда хочется отметить то, что люди не искали дешевые лекарства, которые не помогают. Да? Но лучше искать качественные препараты, которые не сразу, конечно, но хотя бы в ближайшие 3 дня эти препараты были эффективны, то есть помогали. И мы обратно вернемся к вашим болезням, да? Лор-болезням, про зеленые сопли. Я помню, вы говорили, что зеленые сопли – это один из процессов заболевания, то есть и это не показатель назначения антибиотиков. Вы можете рассказать вот этот сам процесс? Да, совершенно верно. Я думаю, что каждый из нас, да, когда-то простывал, и у каждого из нас возникали сопли. Мы можем вспомнить, что насморк имеет несколько стадий. Первая стадия насморка – это просто когда такой небольшой зуд в носу, немножко сохнет, да, сухость. Затем начинается ринолея, затем начинают бежать прозрачные, жидкие сопли, как водичка. Третья стадия, когда эти сопли начинают загустевать, они становятся желтыми, зелеными. И при хорошем, благоприятном исходе, через 2-3 дня наступает выздоровление. То есть очень много обращений мамочек, когда они говорят, что у моего ребенка уже зеленые сопли, и для них это трагедия. На самом деле, зачастую это просто одна из стадий, после которой может наступать выздоровление. И не всегда при зеленых соплях необходимо назначать антибиотики. Нужен просто правильный соответствующий уход и наблюдение. Насчет ухода это может быть, например, промывание? Или... Да. Все-таки лечение должно начинаться прежде всего с удаления соплей и с безопасного, аккуратного, но эффективного промывания, очищения носа регулярного. И это один из главных критериев выздоровления. Спасибо. Владимир, вы еще по профессии сомнолог. Можете рассказать, пожалуйста, про профессию сомнолога? На самом деле это очень новое и интересное направление.
Я открою вам секрет, я сам храпел, но и сейчас иногда храплю. И, возможно, я начал изучать эту проблему, поскольку я не мог найти ответа в доступной литературе, либо среди знакомых коллег. Находясь в России, в одной клинике, я увидел, как они проводят диагностику. Я понял, что это можно диагностировать и нужно лечить. Изучал проблему сомнологии несколько лет, и в 2019 году прошел полноценное обучение в Москве, получил сертификат и официально уже законно стал сомнологом. Сомнология – это очень быстро развивающееся направление, и мы зачастую недооцениваем. То есть в нашем понятии часто мы думаем, что храп – это такой богатырский храп, да, наш дед храпел, отец храпел, и я могу храпеть, это нормально присуще для мужчин. В то же время очень много инфарктов и инсультов во сне у мужчин происходит именно во время храпа. Потому что бывает храп двух типов, это просто звуковой феномен, когда мы громко спим, и бывает храп с остановками дыхания. Это уже очень грозное осложнение, потому что когда происходит остановка дыхания, у нас отсутствует глубокая фаза сна, у нас не вырабатывается соматотропный гормон, и весь жир начинает откладываться. И за этим следует уже увеличение массы тела, повышается риск развития диабета. И я бы хотел сказать, что при этом, когда мужчина храпит, когда есть остановка дыхания, всегда снижается потенция, потому что падает тестостерон. Может быть, ожирение и не настораживает мужчин, но снижение потенции, я думаю, является веской причиной обращения. Я помню в вашем выступлении вы затрагивали тему разводов. Сколько процентов именно вот из-за храпа разводились? Между прочим, по международной статистике до 30% разводов происходит по причине храпа, потому что, во-первых, это негативная ассоциация, эмоции у жены по отношению к мужу. Затем зачастую мужа отправляют спать в другую комнату, и перестают быть родными, очень. И в итоге это все приводит к разводам. Да, мне кажется, это очень большая статистика для всего населения. И, Владимир, давайте поговорим о втором мнении врача. То есть мы знаем, что большинство наших врачей как-то ревностно относятся, когда пациент говорит, что может я еще к другому врачу схожу, и тогда врач говорит, ты тогда можешь лечиться у него, зачем ко мне пришел. Да? И я помню, вы запускали акцию «Второе мнение». Мне кажется, это очень круто, и хотелось бы узнать, как вы относитесь в целом о втором мнении врача. Действительно, в нашей стране уход пациента к другому доктору зачастую расценивается как предательство, да? А на самом деле нет. Я всегда только приветствую, я всегда за, потому что одна голова хорошо, а две лучше, да? И чем больше мнений, тем больше вероятность правильно и точно поставить диагноз, и, соответственно, более эффективно вылечить. Я всегда своим пациентам даже советую сходить к еще одному доктору, посоветоваться с ним, либо отправить какие-то анализы в Турцию, в Россию, за границу. Я думаю, что, к сожалению, в Кыргызстане у многих врачей есть боязнь второго мнения, поскольку это связано с неуверенностью, наверное, собственного профессионализма. Они боятся, что пациент получит еще другое мнение, которое будет отличаться от их мнения, и тогда выйдет наружу то, что они были не совсем компетентны или не совсем правы. Когда доктор всегда уверен и прав в своих рекомендациях, в постановке диагноза он всегда будет только приветствовать получение второго, третьего, четвертого мнения. Я думаю, что это более правильно. И в будущем я бы советовал всем пациентам все-таки получать второе, третье мнение. И нашим врачам я бы тоже посоветовал, чтобы они не стеснялись, и говорили, пусть сходят. Возможно, они сами узнают какое-то новое лечение, так скажем. Да. Плюс это еще и будет немножко подстегивать врача, постоянно повышать свой профессиональный уровень, чтобы оставаться компетентным. Владимир, давайте поговорим еще про медицину будущего. Я также знаю, что вы врач ногу со временем, вы постоянно изучаете, хотите что-то новое внедрить. И как вы видите сейчас нашу медицину в будущем? Будущее, наверное, частично наступило, но спустя 10-20 лет, я думаю, что медицина еще кардинально будет меняться и развиваться.
То есть был период 80-х, 90-х годов, когда медицина развивалась очень медленно, да, поступательно, и тогда, допустим, наши доктора, они могли получить какие-то знания, защитить кандидатскую, докторскую диссертацию, и им хватало этого для их профессиональной деятельности там, на 10-20 лет. Они могли особо не развиваться. Мы иногда, к сожалению, можем наблюдать таких докторов в Кыргызстане, на постсоветском пространстве, да? Но мир стремительно меняется, и невозможно развитие только одного части. То есть не может быть так, что развивается только врач, а ничего не меняется. Я думаю, что в будущем изменится и оснащение медицинское, и пациент. Пациенты уже изменились во многом, да, и изменится врач. Если раньше врач, как бы, возможно, считал себя немножко выше пациента, да, его мнение считалось авторитетным и таким уже безапелляционным, то сейчас мы приходим к тому, что мы должны на равных, в форме диалога, вместе искать пути решения, вместе выздоравливать с пациентом. Пациенты наши уже не могут ждать, наверное, так долго, потому что развитие технологий, да, развитие ТикТока, Инстаграма приводит к тому, что мы становимся более нетерпеливыми, и мы требуем, моментально. мы привыкаем к тому, что мы должны более быстро, моментально получить какой-то ответ и моментально даже выздороветь, наверное. Если раньше наши пациенты лежали в клинике 10-20 дней, и для них это было нормально, то сейчас в мире даже после каких-то определенных операций через несколько часов отпускают домой. И мы идем к тому, что пациент меньше находится в стационаре, меньше там лежит. То есть если раньше было принято, что человек лег и там лежит 10 дней, да, в стационаре, как на курорте, то сейчас такого нету. Большинство лечения все-таки проходит дома. И я думаю, я надеюсь, что изменится такой стереотип. Сейчас наши все пациенты ждут, что врач обязан вылечить пациента. На самом деле, даже сейчас в западных странах врач никогда не обещает вылечить пациента. Он обещает только порекомендовать и постараться сделать все возможное в соответствии с последними достижениями науки, с последними исследованиями, да, и с знаниями доктора. Также, я думаю... А это не так, чтобы у нас врачи говорят 90% или 100% я тебя вылечу, да? Я думаю, что это нечестно и невозможно обещать. Да, мы можем говорить, что в таких случаях там 80-90% успешных. И еще я бы хотел рассказать о врачебных ошибках. Наше общество и наши пациенты очень негативно воспринимают врачебные ошибки, хотя развитие медицины невозможно без ошибок, да? То есть, если у нас врач ошибся, то это уже плохой врач, и ему не стоит доверять. Хотя я просматривал последние данные, да, допустим, касательно частота повторных операций на ухо, допустим, в мире, в среднем мире достигает 30%. То есть, простыми словами, каждая третья операция на ухе, она неуспешная, да? И она приводит к повторной операции. Дальше, частота повторных операций на носу колеблется. В Европе это около 10-15%, в Америке это до 30%. То есть, каждый четвертый, либо каждый третий пациент идет на повторную операцию. И во всем мире к этому относятся абсолютно нормально, потому что организм индивидуальный, и невозможно предсказать, как он будет реагировать на лечение, как будет реагировать на операцию. Ну и вот конец лечения, это, наверное, патологоанатомические вскрытия, которые, к сожалению, в Кыргызстане сейчас проводятся очень мало. Частота врачебных ошибок по вскрытию в мире средняя, это 20%. То есть каждый пятый пациент, умерший, да, это по сути врачебная ошибка. И к этому во всем мире относятся нормально, потому что именно так развивается медицина. Я также читал мнение одного, это основатель хирургии полой, ринохирургии, основатель хирургии на носу, профессор Штамбергер, немец. Он говорил, оглядываясь назад, я могу сказать, что даже 3 года назад я оперировал неправильно. То есть, да, мы прогрессируем, мы развиваемся, но все-таки зачастую мы где-то ошибаемся. И именно эти ошибки
подталкивает, мотивирует нас стать еще лучше, да, развиваться. Полностью согласен с вами. Даже, если не ошибаюсь, в Америке частота ошибок 700 тысяч человек, если не ошибаюсь, в год говорили. И как вы сказали, что к этому относятся нормально, но когда у нас в стране ошибаются, то чуть ли готовы не убить, да, этих врачей. Поэтому как врачам, так и нашим пациентам, мне кажется, нужно вместе развиваться в этом плане. Совершенно верно. Я думаю, что развитие должно быть общее, да? И пациенты должны лучше относиться к врачам, но и врачи не должны стоять на месте, врачи должны постоянно развиваться, совершенствовать свои навыки. Говоря о медицине в будущем, здесь еще затрагивается тема онлайн-консультаций. Сейчас мы видим, что большинство наших граждан хотят консультироваться онлайн и мало хотят приходить вживую консультироваться. Как вы думаете, это действительно наше будущее? Или все-таки нужно всегда стараться, чтобы пациент приходил к нам на прием? В определенных случаях, конечно, необходима face-to-face, очная консультация, и ее невозможно провести онлайн. В то же время, я думаю, что 30-40% моих консультаций я могу проводить онлайн, поскольку только получив какие-то жалобы, либо пациенту не нужен зачастую осмотр, он может описать свое состояние, и я с большой долей вероятности могу ему назначить соответствующее лечение. Я верю, что онлайн-консультации будут развиваться, потому что мы идем к этому. И моя конечная мечта – это консультировать. Где-то лежа на пляже Бали, наверное, проводить онлайн-консультации. Как можно сделать максимально эффективным визит пациента к врачу? Я думаю, что действительно необходима предварительная подготовка пациента, чтобы визит был таким полезным. Да? Первое, что рекомендую пациентам, это записывать свои вопросы возможные, свои даже болячки, свои симптомы, поскольку очень часто, когда пациент приходит к врачу, он забывает абсолютно все, он теряется, да, для него это некомфортная обстановка, поэтому лучше записывать. Второе, по возможности подготовить все имеющиеся анализы, заключения, снимки, да, рентген-снимки, даже если это годовалой давности, лучше принести. Иногда в них нет необходимости, но лучше, чтобы они были, потому что порой я сравниваю в динамике, даже там, по глубине в 3-5 лет, да, мы можем сравнивать снимки. А в каких случаях необходимо повторно обратиться к лор-врачу? Части своих пациентов я говорю, что они могут не приходить на контрольный осмотр, хотя в идеале, конечно, лучше проводить контрольный осмотр, чтобы удостовериться, что пациент действительно выздоровел, что он хорошо себя чувствует. И в ряде случаев для этого нет необходимости такого очного визита. Да? Пациент может позвонить, выйти на видеосвязь, либо потому что это экономит, во-первых, время, да, на дорогу, это от 2 до 3 часов туда-обратно, плюс собраться. Также это экономит деньги, поскольку онлайн-консультация может стоить несколько дешевле. Во-первых, стоимость визита, во-вторых, это стоимость, опять-таки, дороги, да, это такси в обе стороны, и мы в сумме посчитав можем понять, что онлайн-консультация может быть намного быстрее, дешевле, а эффективность останется сопоставимой. Насколько важно оповещать врача о своих симптомах после вашего приема? Потому что я знаю, что большинство людей получают назначение и на этом пропадают. Да, наши пациенты часто предпочитают забыть про болезнь, возможно, это какая-то психологическая защита, да, и забыть про врача, вообще оставить это все в прошлом. Хотя я думаю, что мир двигается к профилактической, к превентивной медицине, и чтобы оставаться здоровым, чтобы не упустить начало какой-то болезни, либо не допустить осложнения, после выздоровления лучше оставаться на связи с доктором, да, это могут быть либо профилактические осмотры, контрольные визиты, либо просто оставаться на связи с доктором, это допустимо онлайн, да, и я надеюсь, что изменится мнение и пациентов, и врачей, и мы сможем наблюдать онлайн в течение, допустим, 6 месяцев, в течение года. Просто сейчас это невыгодно врачам, потому что они физически не успевают, и это никак не компенсирует, да, то есть финансово их время не компенсируется.
Но если в наших клиниках будут предлагаться пакеты, когда, допустим, наблюдение в течение года, да, у доктора будет оплачиваться, из-за этого он будет получать деньги, тогда врач всегда будет заинтересован в том, чтобы его пациент остался здоровым. Как вы думаете, Владимир, когда можно онлайн консультироваться с врачом? Потому что я знаю, что некоторые пациенты даже пишут в 12 часов ночи. Сегодня мой первый пациент позвонил мне в 8 утра, да? Воскресенье. В воскресенье. Моему коллеге как-то поступил видеозвонок в 6 утра. И он из любопытства взял трубку. Хотя я думаю, что каждый случай индивидуальный, это зависит от личных договоренностей и обязательств, да, между врачом и пациентом, поскольку есть случаи, когда необходимо круглосуточное наблюдение. И определенным своим пациентам в определенных случаях я говорю, что они мне могут звонить и писать в любое время, включая ночь. Хотя в большинстве случаев я думаю, что лучше это не практиковать, поскольку врачу, чтобы остаться эффективным, нужно время для отдыха. То есть, если вопрос стоит острый, экстренный, мне кажется, можно позвонить в скорую, да? В крайнем случае, да, у нас всегда есть экстренные дежурные отделения в Бишкеке, да, есть скорая помощь, которая может оказать первую помощь. Это к тому, чтобы многие наши пациенты, когда врач не отвечает в 12 часов ночи, они говорят, вот из-за того, что ты не ответил, мне стало плохо, да? Да, я думаю, что это процесс совместного развития, эволюции, да, когда и пациенты будут более осознанные, и врачи, и вместе, возможно, мы сможем изменить мнение пациентов. Для этого нам необходимо, думаю, просвещать наше население. На этой ноте мы заканчиваем нашу дискуссию, и хотелось бы у вас услышать пожелания нашим зрителям. Я бы хотел пожелать нашим зрителям остаться здоровыми, поскольку именно пандемия COVID показала, насколько человек хорошо или плохо относился к своему здоровью, да? И тяжело болеют именно те люди, у которых были сопутствующие заболевания. Поэтому, оставаясь здоровыми, мы можем пережить любую пандемию. Хочу напомнить, что это была серия выпусков «Врачи говорят». И следите за нашими каналами, Инстаграм-страничкой, YouTube-каналом. И в будущем будут еще интересные выпуски.